Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня будет интересно. Я расскажу о новых вещей, о новых всех. Ну, там будет еще интересно, а сейчас будет интересней. Сейчас покажу вам кое-что. Закройте глаза. Та-дам! Хотите, покажу о крыльях полета? Крылья всегда терзаются, если птица полетит. Вот так. Па-па-па. Она не будет летать. А если вот так, она будет летать. А сейчас будет интересно. Хвостик, вот сейчас держу за клюки. Хвост полета обычно у них вертикально относится с тела птицы. Вот. Хвост обычно реагирует на все приемники там. Сейчас будет интересней. Вот так вот. И воля. О, вы видите фокус? Я ее не держу руками. Как она летает? Вот, как она летает, типа того. Что пальцем это делаю. Вы думаете, что я рукой ее держу с вот этого низа? Нет. Вот фокус. Ну все, хватит. Я рассказываю вам о теле. Так, тело вот такого ястреба и даже больше может тащиться предметом выше длины. Птицы обычно таким не бывает. Братик, я на конце могу держать. Так. Итак, дорогие друзья, вот. Учитесь такому фокусу сами. Ястреб. Вот. Простое задание. Ястреб. Глаза у ястреба такого могут быть реагированные на кожу. Кожа птицы бывает с хвоста 5 метров. Перья, тут тоже перья, тут перья, тут перья. На лице никогда не бывает перьев. Знаете почему? Там мех, бывший мех покрывает птицу. Эта птица называется хорошенькая птица. Угу. И эта птица самая красивая из рая. Еще длиннее будет. И вот так выглядит птица с этой стороны, вот так с этой стороны. И мы знаем, что вот с этой стороны ничего не будет, да? Это тоже не будет. А как держать на пальчике, вам интересно? Ну, покажу. Делаю балансе, потому что птица балансирует. У меня прям на пальце кожа не чувствует размера птицы. И поэтому клювик помогает мне держать ее. И, наконец, тако. Пока это был мастер-класс с птицей.